В убогарной мещанской среде, враг зоврия на степлени клубцов, с непониманием столкнут лицом. Знаешь дорогой, шансов стянули на дно.

Я вот люблю доедать сакуражок с мороженым Давай, откусывай да, Когда что? он был в Машке, он был не таким Приступай Уникальное творение природы. Другой, насколько защищенный от стихии со всех сторон. А гляну если вы можете в этом убедиться. На Черном море больше не существует. В мире эта бухточка. Благодаря той же защищенности считается также одной из самых уникальных. Бухта небольшая, длина всего полтора километра. Максимальная ширина 425 метров. Средняя глубина здесь от 5 до 36 метров входа в бухту. Под нами глубина сейчас 12 метров. Бухта, без сомнения, является главной достопримечательностью, жемчужиной Балаклавы. Вокруг нее и развивалась вся история города. Как утверждают археологи, первыми здесь проживали тавры. Еще... Греки называли бухту символом лимен, в переводе бухта символ, предзнаменование первое здание, разумеется, представляющее архитектурную ценность, которое построены на берега Бухты. К сожалению, история не сохранила имени архитектора этих вот зданий, Это справа по борту Гранд Отель. Трехэтажное здание. Он прямо у воды, под красной крышей, старинное. Построено в 1887 году. Принадлежал состоятельному греческому семейству. И на стоял из 23 номеров. В этом отеле снимал номер Александр Куприль, ну, мечтая построить себе домик в Лаклаве, Однако мечта его так и не сбылась. То есть не было домика в Виенал, Позже, через два года, в 1889 году, появляется конкурент гранд отеля Снова на мою руку посмотрели это вот то большое белое здание, трехэтажное, под красной крышей, гостиница «Россия». Россия принадлежала греческому семейству в Номера в отелях сдавались по рублю в сутки или четвертной за месяц, как тогда рекламировали отличались отели кухни. В гранд-отеле кухня была итальянская, в России французская. Обеды в отелях стоили одинаково, 50 копеек из двух блюд, из трех блюд 75 копеек. Пришлось применить оружие, открыть огонь на пороге. Много сделали это, девочки, не бойтесь, достаточно деликатно, если так можно выразиться, конечно. То есть лыжи в отравлении из пулемета нарушителя пострелили, пока он набирал водички в течение двух-трех часов, прежде чем затонуть, экипаж сняли с борта и благополучно доставили в Севастополь для разбирательства. Я понял вашу ступку. Все были живы, все остались живы, даже ни у кого царапинки не было. Почему так рискуют владельцы? Потому что зачастую стоимость улова рыбы превосходит стоимость самого плавсредства. Есть чем рисковать, как говорится. В 1956 году Советское правительство принимает решение о строительстве этого объекта. Так называемый завод-штольня. Объект для ремонта, обслуживания и укрытия подводных лодок, которые базировались здесь, в букв. бухте. Это рукотворное сооружение. Строился объект начале силами строителей Черноморского плота. Позже к этой работе подключились в Гарьковский, Тбилисский объект, Расположен внутри этой горы. Здесь перед нами вход в это сооружение. Перекрывается он еще дополнительно бандонным мостом. Обратите внимание на мост. от машинка по нему проехала. Выход из этого объекта. Я покажу вам, когда будем выходить в открытое море. Рабочая длина канала водного пути от входа до выхода 608 метров. Глубина по 8 метров. Ширина внутри сооружения от 10 до 24 метров. Внутри имеется сухой док или И дальше мы видим остатки цокольного этажа. Арочные проемы замурованы, вот люди стоят. Это имение называлось прибой. Принадлежала графу, отличалась удивительной красотой, являлась жемчужиной архитектуры города Благлава, пострадало здание, сгорело. Во время Великой Отечественной, а позже местные жители успешно помогли разобраться нас. Это отвалы породы. Вот там не домик, там, где домик где... Время, то бишь рыбалки. Подрабатывали еще и пиратство, пользуясь тем, что бухта со стороны моря не видно. Даже вот сейчас, находясь практически у самого входа в бухту, если мы оглянемся назад, никаких признаков бухты мы не увидим. Причем с любой точки. Настолько природа замаскировала эту бухту. Вот этим и пользовались листреводы. Их пиратские корабли как бы ниоткуда искал, неожиданно появлялись, нападали на проходившие мимо купеческие суда знаешь, что там рыба. Круто. <свист> <свист> ну, Уже есть. Конечно. Правильно. Там, Потому что просто ходит косяк, да, и вот они кидаются. Косяк, саду. да, они идут на это. На это дело идут. О! Отлично. Чё... Уже поняли, да? Надо немножко подвергать. Оба, ложись сюда. Да. Сюда ложись. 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 Давай еще ты. Ой, ага. иди. По тебе туда прям встал? Да. Вот такой загончик. Да. Ну что-то там страшно. Вот я вот так сделал. Держи. пускаешь кольцо, леска mm -hmm. падает, до mm -hmm. доходит, поднимаешь на пару, витков, на, пару витков, mm -hmm. на пару витков, на пару витков поднимаешь. Вот это какое-то другое, нет? Нет. Большая. Прям есть что поесть. Моншер будет доволен, я поеджу. Самый-самый mm -hmm. раз под эту вот под эту рыбку солится ух, ух, а вот обильно очень обильно значит я следующий момент помилась? сегодня я так думаю вы ее э, развешивать не будете вы делаете э, раза три промываете ее водой просто просто угу. проточной водой угу. хорошо промываете затем заливаете водой и где-то ну на часик даже угу. на часик оставляете ее в этой воде пусть выйдет соль угу. Соль вышла. Еще раз промыли и вывешиваете. В октябре 1854 года по Лаклавской бухте подошел корабль под названием «Принц». Англичане и их союзники По легенде на принца привезли жалование англичанам. В сумме 60 миллионов рублей. Как утверждает Украин, слонки на английским золотом. Сумма колоссальная. Новостки, Привет, также не все. Это не все, далеко не все. Еще у нас столько же холодильники и засоли. Но... Я меня нет.